Здравствуйте! Мы продолжаем серию передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Сегодня мы в гостях у ресторана «Гудман», профсоюзная, 45. А у нас в гостях исполнительный директор Ассоциации международных фармацевтических производителей Владимир Шипков. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Также мне сегодня помогает обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Оксана Баранова. Владимир Григорьевич, у нас есть определенные традиции, и по традиции первый наш вопрос, он о основных событиях прошедшего года и о приоритетах на будущий год. Как для вас лично, как для вас, как эксперта фармацевтической индустрии, также, естественно, для вас, как исполнительного директора ассоциации, которая в профессиональной среде также именуется AAPM. 2015 выдался достаточно непростым годом, много инициатив, особенно в конце года. Государство подтвердило свою приверженность и не сходит с рельс импортозамещения. Это, по сути, вопрос номер один. Многие международные компании уже задумались о своем отношении к локализации. Полным ходом идет программа поддержки российских производителей. Подписан постановление 3 лишний. Вот как все это повлияло, как вы к этому относитесь, на лекарственное обеспечение страны и как повлияет в будущем, особенно в 2016 году? Особенно учитывая, что с начала 2016 года мы с вами окажемся в едином рынке ЕАЭС, евразийском, который будет шире, и гармонизация здравоохранения, вопросов здравоохранения должно быть здесь достаточно активно управляемо и внедрено в ближайшее время. Я благодарю вас. Достаточно серьезные вопросы на самом деле адресованы мне. И я постараюсь, конечно, ответить, возможно, не на все из них, но постараюсь достаточно емко. Да, безусловно, вы справедливо заметили, что я выступаю, как, собственно говоря, и вы, в двух ипостасях. С одной стороны, я являюсь гражданином Российской Федерации и пациентом одновременно, как бы мне не хотелось быть пациентом. Не быть пациентом, да. Вот. Но, с другой стороны, я представляю международную фармацевтическую индустрию, Ассоциацию международных фармацевтических производителей, которая оперирует здесь, в Российской Федерации. И вот со следующего года, мы очень надеемся, на территории Евразийского Союза. Что касается темы, которую вы обозначили как драйвер всего нашего настоящего и, возможно, будущего, связанного с импортозамещением. Честно говоря, мне не очень импонирует само понятие импортозамещения, вот в силу двоякой роли, которую я представляю. Мне, например, больше импонирует подход, связанный с приоритетом фундаментальных принципов и ценностей, которые должны быть присущи лекарственному препарату, независимо от страны происхождения и национальности. Я имею в виду такие фундаментальные ценности, как эффективность, безопасность и качество. С этой точки зрения, безусловно, эта тема очень популярна среди политических кругов. И вот буквально некоторое время тому назад мне пришлось поприсутствовать на заседании в Государственной Думе, где обсуждался вопрос, в том числе импортозамещения и локализации производства орфанных заболеваний. При этом говорилось, что вот по таким-то нозологиям в Российской Федерации 17 пациентов, по таким-то 127 пациентов. И тем не менее, в порыве
такого некого популизма, я бы даже сказал, отдельные представители законодательной и даже исполнительной власти продолжают на автомате пропагандировать идею импортозамещения и локализации производства даже орфанных препаратов. Поэтому, мне кажется, здесь много политики и много популизма, к великому сожалению. Но мы, в принципе, относимся к этому спокойно. Я думаю, это наносное, оно сойдет и возобладают фундаментальные ценности, о которых мы говорили, и для этого в том числе и Евразийский союз дает достаточно оснований для оптимизма. А вообще локализация и импортозамещение – это для вас одно и то же или это какие-то разные понятия? И да, и нет. Одновременно, я бы сказал, потому что когда мы говорим о импортозамещении, то мы больше руководствуемся теми тезисами, о которых я сейчас только говорил. И странно было бы предположить, чтобы международная фармацевтическая индустрия инвестировала и в локализацию производства, а мы только силами компаний, членов нашей ассоциации, по самым скромным оценкам, только в локализацию производства инвестировали суммы эквивалентные, уже, наверное, сейчас можно говорить, свыше 2 миллиардов евро. И во что мы инвестируем, если мы построили свыше 10 новейших предприятий мирового уровня по производству лекарственных препаратов, если мы приобрели и потом модернизировали достаточное количество российских мощностей, если мы передаем технологии, ноу-хау, компетенции нашим российским партнерам, если мы готовим квалифицированные кадры мирового уровня, если мы уже приступили к совместным научным разработкам, то, наверное, корректнее было бы поставить вопрос таким образом: мы не вносим вклад в импортозамещение, а мы вносим вклад прежде всего в создание конкурентоспособной российской фармацевтической индустрии, которая была бы в состоянии производить конкурентоспособные продукты мирового уровня. Продолжая тему импортозамещения, невозможно не затронуть вопрос о постановлении третьей лишней. Постановление наконец-то принято, но если вспомнить годы, когда оно обсуждалось, то можно заметить, что бизнес, иностранный прежде всего бизнес, от некого негатива перешел к оптимизму, то есть уже позитивно воспринимает это постановление. Как вы считаете, с чем это связано? Получается так, что иностранный бизнес перестал видеть угрозу для себя в этом постановлении? Я бы немножко другие акценты все-таки расставил, отвечая на ваш вопрос, совершенно справедливый. Но замечу с самого начала, что мы никогда, как представители, я бы сказал, международной фармацевтической элиты, на долю которых нравится кому-то или не нравится, приходится не 5, не 6% доли рынка, и даже не 26, и не 56, а немного больше. Согласитесь, Герман, да? Вот. Все-таки говорил бы несколько о другом. И смысл моего ответа заключается в том, что мы понимали, по мере осуществления нашей такой фундаментальной стратегической линии на поддержку политики российского правительства на создание конкурентоспособной отечественной фармацевтической отрасли, мы должны получить какие-то мотиваторы, стимулы. И, безусловно, пионеры локализации
ждали этого с самого первого дня. Но в состав нашей ассоциации входит уже свыше 60 компаний. Мы сейчас говорим, и процессы локализации не происходят в одночасье, в ночь со среды на четверг или с четверга на пятницу. Это процесс, растянутый во времени. И мы проводили различные внутренние оценки. Опять же, он оцифровывается. И он занимает от 3 до 5 лет. До 5 лет с момента принятия внутреннего решения потенциальным инвестором до реализации его на практике. И вы хорошо знаете, насколько регламентированы все процессы, начиная с землеотводом и кончая строительством, сертификацией, лицензированием, получение регистрационных удостоверений на конкретную площадку и так далее и тому подобное, в среднем от 3 до 5 лет. Поэтому, с одной стороны, мы понимали, что надо создавать стимулы, особенно для пионеров локализации, потому что они первые были. С другой стороны, мы всегда исходили из того, что надо не меньшие стимулы создавать для большинства компаний, которые не оказались первыми. И они выжидают, присматриваются, оценивают и начинают свои эксперименты по локализации стадии производства, начиная с упаковки, к примеру, первичной или вторичной, все зависит от ситуации. И я далек от готовности согласиться с теми, что стадия упаковки – это весьма простая задачка, которая ориентирована прежде всего на поддержку целлюлозно-бумажной промышленности. Да? Вот. И то не всегда российской. И то не всегда российской, да, вы совершенно справедливо заметили. Это весьма сложные процессы. Это, если хотите, наукоемкие процессы. Процессы, которые требуют аудитов производственных мощностей наших российских партнеров, подготовки кадров, монтирования необходимого оборудования в зависимости от технологии производства и так далее и тому подобное. И на первичный этап трансфер упаковки может занимать от нескольких миллионов долларов или евро до нескольких десятков. Поэтому, возвращаясь к вашему вопросу, говорю, что мы категорически не были против с самого начала. Мы всегда выступали за то, чтобы были стимулы не только для пионеров, но и для последующих инвесторов. И единственный предмет обсуждения с соответствующими представителями федеральных органов исполнительной власти у нас заключался в сроках действия режима упаковки. И к большому удовлетворению мы вынуждены констатировать, что нас услышали. Нас услышали, и это была принципиальная позиция, которую мы излагали еще в 2012 году. Мы предлагали и обосновывали, почему, и это соответствует стратегии «Фарма 2020», что наиболее оптимальным сроком был бы все-таки конец 16-го, начало 17-го годов. Поэтому отвечаю вот так. Ну вот вы как раз в продолжении темы упомянули поддержку, в том числе производителей, которые здесь в России производят, будь то международные производители или отечественные производители. И действительно, вот многие инициативы, которые за последнее время оформились в документы или о которых идут обсуждения, утверждения и планирование, такие как специнвест-контракты, субсидирование российских производителей, полного цикла субсидирования любой вообще компании, которая полного цикла на российской территории
производит препарат или даже субстанцию, льготное кредитование или там погашение некоторых лизинговых и кредитных платежей. Эти все инициативы достаточно имеют такой общий положительный резонанс в индустрии, в отрасли, в здравоохранении. Но вот есть одна, которая тоже пока что находится в стадии разговоров, но многие государственные службы и организации уже подтвердили готовность. Это инициатива или это такой план, идея разрешения параллельного или более, так скажем, негативными словами, серого импорта в страну. То есть, когда без обязательного, так сказать, согласия производителя в страну может быть ввезена продукция, в данном случае фармацевтическая продукция. Это, конечно, вызвало достаточно бурную реакцию со стороны производителей. Многие заявили, что это как-то совсем не укладывается с точки зрения вопросов стимулирования локализации, производства здесь. И вот параллельный импорт – это как бы две прямо противоположные идеи, которые одна другую обнуляет, так скажем. Вот как вы думаете, какие риски вообще вот эта идея параллельного импорта несет под собой для России, для индустрии? Да, безусловно, мы видим разноречивые сигналы, которые посылает различным стейкхолдерам правительства Российской Федерации и федеральные органы исполнительной власти. И эти сигналы противоречивого характера, как правило. С одной стороны, есть примеры вроде бы как поддерживающие индустрию, бизнес, но с другой стороны мы видим очень много сигналов иного свойства. И один из них, безусловно, имеет отношение к так называемому параллельному импорту. Это такая, я бы сказал, цивилизованная форма выражения практики, которая в некоторых юрисдикциях существует, например, в Европейском Союзе. Вот. Но в Европейском Союзе это действительно разрешено, но только в рамках Европейского Союза, только в рамках продукции, которая произведена на производственных мощностях, находящихся на территории Европейского Союза, со всеми вытекающими отсюда последствиями. Как если бы это было внутри Евразес. Совершенно верно, совершенно верно. И вы очень профессионально заметили, что параллельный импорт – это очень цивилизованная, на мой взгляд, форма идентификации вот этого явления допустим, в Европейском Союзе. Применительно к российским условиям мне больше подходит оборот, который вы употребили – серый импорт. К сожалению, серый импорт, который, опять же, в российских условиях иногда может граничить с контрабандой, со всеми вытекающими отсюда последствиями. У меня такой к вам вопрос, Владимир Григорьевич. На одной из конференций вы заявили о том, что члены вашей ассоциации, а это более 60 иностранных компаний, с 1 января готовы жить в режиме единого рынка обращения лекарственных средств. Но в то же время, по вашим словам, отдельные регуляторы пытаются каким-то образом противостоять этому и пытаются ввести так называемый переходный период, в течение которого наднациональная система будет жить одновременно с национальной системой. Почему вы против, почему ваша ассоциация противником этого являетесь? Интересно. Ну, во-первых, я хочу сказать, мы должны отдать должное мудрости, дальновидности, прозорливости и ответственности президентов 3 стран, которые приняли политическое решение
зафиксированные в соответствующем международном договоре относительно создания Евразийского экономического союза. И эта воля заслуживает всяческого уважения и поощрения, на наш взгляд. Я здесь выступаю, опять же, в двойных ипостасях. Да? Это первый момент, и его надо, наверное, безусловно, подчеркнуть. Второе. Мы, как представители индустрии, с самого начала были вовлечены в процесс подготовки документов, необходимых для своевременного запуска единого фармацевтического рынка. Это первый фактически пилот, на котором должна отрабатываться политическая воля президентов сначала 3 стран, а теперь уже 5 государств по фактическому, реальному созданию союза. Теперь мы видим, как это происходит изнутри. Мы можем сравнивать профессионализм, квалификацию, нацеленность на достижение результата разных представителей регуляторных органов стран-членов, представителей профессиональных объединений, ассоциаций, отдельных компаний и так далее и тому подобное. И, к сожалению, российские регуляторы, вольно или невольно, производят впечатление, по крайней мере, они посылают такие сигналы, которые могут любого наблюдателя привести к мысли, что у некоторой части регуляторов нет такого желания реализовать или обеспечить исполнение политической воли президента. Мне это, например, непонятно. И если хотите, своим заявлением публичным я пытался на завершающем этапе, на очень ответственном этапе стимулировать или подстегнуть или мотивировать регуляторов разных стран, и прежде всего Российской Федерации, на принятие экстраординарных мер, например, по ратификации соглашения о единых принципах и правилах обращения лекарственных средств, которое не ратифицировано пока еще только Российской Федерацией. И без ратификации этого соглашения невозможен запуск единого фармацевтического рынка. Мы видим некие рабочие разговоры, направленные на то, чтобы торпедировать этот процесс действительно. И, к сожалению, российская сторона выступила инициатором вот этого параллельного функционирования национального режима регулирования, который де юре исключается и большим договором о создании союза, равно как и правилами. Это предложение нелегитимно, неправомерно, со всеми вытекающими отсюда последствиями, и по большому счету я не очень понимаю, как российский регулятор может предложить идею, Прямо против которая, существующих документов. на наш взгляд, не имеет под собой юридических оснований. Это мне кажется странным. Но с другой стороны, они все-таки, заметим, не своими действиями пытаются не перенести запуск единого рынка или ввод единых правил, требований и процедур, они хотят пролонгировать сохранение национального режима со всеми вытекающими последствиями, но мне кажется, по крайней мере, я на это очень надеюсь, что у них очень мало шансов. Владимир Григорьевич, вообще конец года всегда характерен большой, достаточно регуляторной активностью, подписанием, утверждением документов, которые стартуют или действия которых стартуют через определенный срок.
зачастую в начале года или в середине последующего года. И традиционным в этом отношении являются не только документы, касающиеся ФАС или Минздрава, о которых мы поговорили, но и Минпромторга. И вот здесь, как вы помните, наверное, мы уже год с небольшим живем в условиях, когда GMP существует. GMP документ, регулирующий GMP, подтверждающий документ существует, он выдается, собственно говоря, заключением Минпромторгом. И, в общем, сейчас появилось подтверждение того, что и подтверждение зарубежных GMP на зарубежных площадках теперь тоже будет требоваться, и этим будет заниматься тоже Российское Министерство промышленности и торговли и его, этого министерства, подразделения. Как вы думаете, насколько это вот все быстро заработает, насколько вообще готово, как с одной стороны индустрия международная, так с другой стороны институты, которые должны это будут контролировать, с какими проблемами столкнутся и те, и другие? Замечательный вопрос, профессионально поставленный, и я постараюсь на него в пределах некого регламента ответить максимально убедительно. Безусловно, мы, как представители международной фармацевтической индустрии, много сделали для того, чтобы в Российской Федерации, по крайней мере, прижилось GMP, основанное на международных подходах. Мы были инициаторами, мы переводили соответствующие документы, мы представляли соответствующие обоснования, аргументы и так далее и тому подобное. И мы искренне надеялись, что эта мера поможет конкурентоспособной отечественной фармацевтической промышленности выпускать более конкурентоспособные продукты, как это делается, собственно говоря, во всем мире. Но с чем мы сталкиваемся уже вот по прошествии некоторого времени, и я хотел бы адресовать нас, равно всех, кто нас видит, слушает, читает, будет читать, к тезису о правоприменении. Почему-то в российской действительности движение в направлении установления стандартов надлежащей производственной практики свелось исключительно к выдаче соответствующего сертификата. Это в корне неверно. Это в корне неверно, и мне с прискорбием это приходится сообщать, поскольку в свое время, как вы помните, я возглавлял фармацевтическую инспекцию Министерства здравоохранения Российской Федерации, и очень давно, свыше 10 лет тому назад, я пытался очень много сделать для того, чтобы привить основы культуры GMP в российских условиях, совершенно не педалируя тему получения сертификата как такового, потому что GMP в нашем представлении это опять возвращение к тем же фундаментальным ценностям лекарственного препарата на основном этапе обращения лекарственных средств производства. В настоящих условиях Российской Федерации такой важнейший элемент государственной функции контроля и надзора, как производство лекарственного препарата, фактически выпало из функции государственного контроля и надзора. Выпало, что, на наш взгляд, категорически недопустимо, особенно в российских условиях. И теперь мы
ведем разговор все больше и больше, особенно в кулуарах, о некой коммерциализации этого процесса. И я надеюсь, каждый понимает, что я имею в виду, в то время как не ведется разговоров о подготовке кадров, о состоянии уполномоченных лиц, об аудите поставщиков, об аудите аутсорсинговых компаний, об аудите производства, с которых закупается субстанция, допустим. Вы где-нибудь слышали? А это все неотъемлемые элементы внедрения стандартов надлежащей производственной практики. Аудит всех последующих поставщиков продукции. О чем мы говорим? И Российской Федерации придется еще очень много предпринять для того, чтобы насытить, наполнить содержание надлежащей производственной практики истинным содержанием в традициях лучшей международной практики. И в этом смысле мы готовы быть лидерами этого процесса, но мы не очень понимаем одно. Почему сейчас острие внимания направлено на так называемый внешний контур? Почему, например, Федеральная антимонопольная служба молчит и ничего не говорит о создании дискриминационных условий даже в вопросе подтверждения соответствия для локальных и нелокальных производителей на возмездной и безвозмездной основе? Почему, например, я не очень понимаю, почему плата за подтверждение соответствия в условиях непростой экономической ситуации не производится в бюджет Российской Федерации. И многое другое. Поэтому мы, безусловно, готовы компенсировать расходы, но мы не очень понимаем, почему в таких параметрах, почему, допустим, экспертиза, во-первых, мы не знаем, мы не видели, по крайней мере, окончательный документ относительно тарифов на проведение инспекции, но те документы, которые мы видели некоторое время тому назад, они нас удивляют, продолжают удивлять. Почему, например, вся экспертиза, рассчитанная на 200 с лишним дней с задействованием элиты, да? Элиты фармацевтической со стороны государства, я имею в виду ФГБУ, научные, аппаратные комплексы и так далее, продолжается свыше там 210 дней с продлениями, с ответами на запросы и стоит 325 тысяч рублей. А почему двухдневная экспертиза производственной площадки может стоить, например, в 10 раз больше примерно, или меньше там, да, неважно. И эта плата идет не как в случае с экспертизой при регистрации лекарственных средств, не в федеральный бюджет Российской Федерации. Ну, может быть, экспертами будут выступать лауреаты Нобелевских премий, но мне кажется, поживем увидим. У меня есть надежда на то, что до конца года может что-то произойти позитивное в этом направлении, и, возможно, нас и здесь услышат. Ну, пожалуй, задам последний вопрос на сегодня. Ваш прогноз на 2016 год, по какому пути пойдет развитие фармотрасли? Перейдем ли мы от всеобщей локализации на путь инноваций? Замечательный вопрос. Нам бы очень хотелось, чтобы ростки инновационного
движения все больше и больше набирали силу, потому что этот год был все-таки годом поддержки другого вектора развития. И, в общем, мы обсуждали с вами так называемое постановление «Третье лишнее». Ну, оно все-таки ориентировано в большей степени на производителей, которые воспроизводят либо генерики, либо биоподобные препараты, правильно? Что касается сути вашего вопроса, безусловно, мы вместе с этим хотели бы увидеть тенденции поощрения инноваций, действительных инноваций, которых в последнее время мы практически совсем не видим. Более того, мы видим обратные примеры. И мы будем стараться пропагандировать как раз движение к инновациям, поддержку инноваций, поскольку нравится кому-то или не нравится, но с инновациями связано избавление человечества от очень серьезных заболеваний, правильно? Мы очень хотели бы, чтобы будущий год был ознаменован новыми государственными инициативами, которые были бы ориентированы на поддержку инноваций. Ну, например, долгосрочные контракты. Если даже Федеральная антимонопольная служба признает, что ничего не надо дополнительного предпринимать с точки зрения регуляторики для того, чтобы запустить долгосрочные контракты по препаратам, которые не имеют аналогов. Это как раз те препараты, о которых вы меня спрашиваете. Так почему бы не создать прецеденты? Почему бы не создать некие инновационные пилоты в следующем году, если для этого есть все предпосылки? Мы, как представители международной фармацевтической индустрии, готовы идти на долгосрочные контракты по препаратам, находящимся под патентной защитой и не имеющих аналогов, с прямыми переговорами с соответствующими представителями или органами власти, с установлением индивидуальных условий, которые удивят многих. И я смею предположить, что в рамках этих прямых переговоров можно добиться гораздо более существенного снижения цены, нежели в рамках аукционов без реальной конкуренции. И я отвечаю за свои слова, и если с помощью вашей газеты нам удалось бы хотя бы вот на этом примере запустить реальное продвижение и поддержку поощрения инноваций, то это было бы очень здорово для российского здравоохранения и для российских пациентов. И мы бы с вами могли потом вернуться к этому разговору и посмотреть, что все-таки сделано реального для внедрения инноваций, которые спасают жизни. Спасибо большое, Владимир Григорьевич. Я бы хотел напомнить, что у нас в гостях был Владимир Шипков, исполнительный директор Ассоциации международных фармацевтических производителей. И это была передача у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Всего хорошего, увидимся. До свидания.